Отвалился карниз, который я устанавливал у девушки 2 месяца назад. Причем только по центру и только один из 3 во всей квартире. Выкручиваем старый крепеж и ставим новый в 2 раза длиннее. Переходим к основному заданию – сделать гардеробную. Размечаю отверстия под направляющие с помощью лазерного уровня. Сверлю пилю, и вот результат. Простая гардеробная из распила с Limane Pro по цене около 2500 рублей. Напиши в комментариях, как тебе, а я пошел домой.